Я родилась со странным даром. Способностью видеть то, что ни один человек не должен видеть. В голове все смешалось. Образы, звуки, запахи. Я должна вспомнить, как стала тем, кто я есть. Вспомнить, кто я. Как все это началось? Что ж, я расскажу. Я нашел вас на обочине, далеко от города. Что с вами случилось? Может, на вас кто-то напал? Например, имя. Кому можно позвонить? У вас же, наверное, есть семья, друзья. Хоть кто-нибудь, кто вас знает. Эй. Вы не из болтливых. Так я ничего не смогу сделать. Бесполезно. Это шрам? Свежий. Остановите их. Они не понимают, что это такое. Пусть дождутся меня, ясно? Отмените приказ немедленно, слышите? Их надо остановить! Дураки! Вот дураки! Знаю. Идут. Стоп, вы кто такие? Итак, вы нашли девушку. И где она?
Как настроение, Джоди? Хорошо? Не хочется отвлекать тебя от игрушек, но нам с тобой пора. Пойдем, еще успеешь сегодня наиграться. Ну что ж, идем, Нейтан ждет. Эй, Коул! Привет! Почти готово. А срок был в прошлом месяце. Привет, зайка! Какая ты красавица! Мы пришли. Будет дождь. Весь год дождливый. Что верно, то верно. Зато холодов не было. Привет, Джоди! Как твои дела сегодня? Хорошо. Теперь наденем эту штучку. Помнишь? Наша корона. О, да. Да ты у нас принцесса. Не бойся. Все будет хорошо. Если что, я рядом, да? Эй, Джоди, слышно меня? Ну что, начнем? Кейтлин в той комнате, и перед ней лежат те же карты. Сейчас она выберет одну, а ты скажешь нам, какую она возьмет. Ты уже готова? Давай. Ну что, поехали? Первая. Дальше. Следующее. Ты молодец, Джоди. Меняем задачу. В другой комнате на столе лежат кубики. Попробуешь их сбросить? Хорошо, Джоди. Что-то еще ты могла бы сдвинуть? Ладно, Джоди, спасибо, мы закончили. Тут заперто!
Говорю нет, же вам, Кэтлин, заперто. Там не заперто. Он откройте. Просто заклинил. Выпустите меня сейчас же! Спокойствие, Кэтлин! Остановись! Хватит, Джоди! Мы закончили! Прекращай! Заперто! Не могу, он не слушается! Он меня не слушается! Спокойно, мы идем к тебе. Что-то не так. Плохо дело. Выводи ее! Нет, это нет! Джоди, все хорошо. Не бойся. Все прошло. Это никогда не пройдет.